Привет всем владельцам серии 5. Сейчас я вам расскажу, как бороться с мерзким и неприятным дребезжащим звуком откуда-то отсюда. Итак, первоначально я зашумел крышку камеры, зашумел вот этот воздуховод, зашумел стойку, ничего не помогло. Было произведено расследование, суд и казнь этого звука. И сейчас я покажу, как от него избавиться. Кто-то думает, что это звук от подвески, кто-то думает, что это звук из недр торпеды, а на самом деле вы не поверите, это звук от этих резиновых колпачков. Чтобы проверить, можно банально их снять и поездить без них. А сейчас я покажу, как сделать, чтобы колпачки больше не брякали. Берем, покупаем вот такую специальную антишум ленту, отрезаем буквально кусочек и наклеиваем его внутрь на металл. Наклеиваем, проглаживаем, края загибаем наружу. Получается вот такая красота. Теперь берем наш колпачок и плотно его ставим на место. И вот теперь он одет плотно. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем хондоводам удачи!